Сьогодні ми беремо інтерв'ю у механіка водія 17-ї пожежної частини міста Нової Каховки Віра Володимиром Олександровичем. Якими якостями, на вашу думку, повинен володіти той, хто обирає вашу професію водія? Ну, на Водій має бути бути спокійним в будь-якій ситуації, на пожаре, а також... Водитель должен знать хорошо правила дорожного движения, устройство автомобиля, чтобы исправить какую-либо неполадку, которая образовалась. Вот. Ну, вот такими качествами должен обладать водитель. А вы мечтала про эту профессию с детства, че брали, и тому, что так потребно было? Я мечтал о этой профессии с детства. Я мечтал управлять большим автомобилем. Ну. После армии сразу, конечно, мне не удалось сразу устроиться, идти служить в пожарную охрану. О, ну, чуть-чуть попозже, конечно, я, мечта моя сбылась. Мечта детства моя сбылась. Поэтому я сейчас был простым водителем, а сейчас механик-водитель. То есть э, над всеми машинами, керую всеми машинами, на которые уже. есть в подразделении. Що для вас саме важливе у вашій роботі? Ну, саме головне в нашій в моїй роботі, як за себе скажу, то щоб бойова машина не підвела на пожар. Це саме головне. Mm -hmm. Як ви вважаєте, хто такий ідеальний водій? Це шумахер, який ганяє, чи водій, який за 40 років не зміг уникнути аварії? Звісно, второй. Тот, який за кілька років, за 40, за це, не совершил ни одной аварии. На какие школьные предметы вы порекомендовали звернуть увагу тем, кто обирает на себе профессию водителя? Ну, прежде всего, я хотел бы уроки физической подготовки, уроки труда, чтобы умел работать с ключами, с молотком, будем так говорить, и уроки у ПК, которые учат вождению автомобиля и учат правилам дорожного движения. Дякуємо за інтерв'ю. Сухих вам рукавів. Спасибо большое.